14, Ю 15, Ю 16, Ю 17 боролась за детской лиги 302 команды, и команды, которые 8, которые я назвал на 14, ю 15, 16, 17, вошли в финальную часть. И на сегодняшнем нашем сегодняшнем нашем мероприятии я не буду всех представлять, но прежде всего представлен первый вице-президент Костяченко Владимир Константинович, вице-президент Орлецкий Василий Григорьевич, тренер молодежной сборной Таулец Сергей Иванович, и представители Киевского Динамо, это элита нашего футбола Александр Алексеевич. Не надо только пасеки такие. Это хорошо. Я хочу сказать, что это... Я могу касательно Да. И проведет же исполнительный директор Евгений Владимирович. Еще раз хочу напомнить, что в высшей лиге у нас участвовало 156 команд по четырем возрастным категориям. В финальную часть выходят по 8 лучших команд в каждой возрастной категории. Расскажу немножко о том, как будет проходить жилой У нас есть 4 победителя групп в каждой возрастной категории они у нас будут как сеянные матки, Они заняли первые места сеянные матки. Это четыре команды. еще четыре команды у нас попали в финал через каковые игры. Это вторые и третьи места. Они будут как бы жеребиться вторыми. Мы жеребим первые места. То есть в каждой группе, в группе финального турнире у нас две группы. А и Б. В группе А и в группе Б будут две команды, которые заняли в своих группах первые места. И две команды, которые заняли вторые или третьи места. Команды, которые в чемпионате играли у нас в, одной группе они в финальной части разводятся. Первая, Первая вторая разводится. Третья команда, если она вышла с третьего места с одной группы, она уже попадает на свободное место, которое остается в, ну, в какой дырке. У нас 14 и Ю15 попали только первые и вторые места, то есть там будет очень просто и легко. Первая команда, например, играли Динамо, Жеребица, у нас будет 4 корзины. В одной корзине будут первые места команды, во вторую группа А или группа Б, в третьей на каком месте они становятся? Первое, второе, третье, четвертая для календаря. И группа Б тоже первое, второе, третье, четвертое место. То есть мы тянем команду, например, Динамо попадает в группа э, А, на, на второе место имеет в виду по календарю И оно сразу уже по календарю она получается, у вот нас здесь будет хозяин играть в 18.00, здесь будет гость играть в 18.00, здесь будет хозяин играть в 16.00. То же самое, если первое место попадает, оно сразу по жеребенку, уже видно, где кто играет. И сразу будет э, стоять время начала игры, стадионами или проставить, в зависимости от того, где команды будут проживать. В последний день у нас, э, финал э, U14-U15 у нас проводится, играем э, игры в группах, три игры, и потом стековые матчи. Первая с первым, вторая с вторым, третья с третьим, четвертая с четвертым. В третий день игры у нас в группе проходят в одно время. Группа А в 16, группа Б в, в 18, чтобы команды не знали результат предыдущей команды. По старшим юношам в 16 18 у нас финал длиннее, у нас здесь полуфиналы. Первая, то есть команды, которые в группе заняли третье и четвертое место, они играют в стыковые за пятое и восьмое и уезжают. Команды, которые заняли первое и второе место, они остаются еще на три дня, играют полуфиналы. Крест-накрест первое со вторым. Первые со и потом игра за третье место и финальная часть. Понятно, да? Приступать будем к жеребьевке самых младших с Ю-14. Ю-14 у нас первые места первой в первой группе. заняла Пинамо, Киев. Днепр, Это у нас вторая группа. Черноморец Одесса. Третья группа. И Зюшор Кужера. Что, что, интересно. Четвертая группа. Мы их все помещаем в тарелку. Здесь во второй корзине у нас будет две группы Б и две группы А.